пожалуйста, меньше, чуть-чуть, возьми меньше уголок. Чипсы твои. Поднимай свою чипсы. Прикольно так. Мне нету там. Ну, конечно. Вы не сможете, девушка. 90. Ну, наверное. Я ж не знаю. Ну, еще куда. Ну, Я опять основа. Только там у тебя поломорка пошла, а здесь потихоньку не вот. Ну и Леша хорошо пошел. Ну, нет, придешь покажи. это мне выдумали. Что у вас там будет? 80. Вы, наверное, вдвоем сговорились. Да?